29 февраля Илишевский историко-краеведческий музей в рамках клуба любознательных провел викторину под названием «Афганистан болит в моей душе», посвященную Дню памяти воинов-интернационалистов. Встреча началась с минуты молчания, почтили память тех, кого нет сегодня с нами, кто навечно остался молодым. Для участия были приглашены учащиеся 6-8 классов средней школы номер 4 села Верхнее Иркиево, гимназии номер 1 и лицея села Нижнее Иркиево. Таким образом, своими знаниями померились 3 команды – «Соколы», «Пламя» и «Память». Младший научный сотрудник музея Гульназ Галлямова задавала ребятам многочисленные вопросы о стране песков и диких скал Афганистане и о войне, которая продлилась почти 10 лет и унесла жизни более 15 тысяч советских граждан. Какую реку пересекали покидающие Афганистан советские военнослужащие? Минута пошла. Варианты ответов. Дунай, Амударья, Хуанхэ, Евфрат. Пожалуйста. Пересекается реке Амударья. Амударья, правильно. Увлекательную игру 3 команд оценивали члены жюри. Люди, которые прошли афганскую войну и стали свидетелями тех событий. Фларис Нурлагаянов, Ильдар Габдрахимов и Ахлям Ахмадишин. Что-то, может быть, даже подзабыли, вот, с вашей помощью вспомнили. Очень была интересная игра, викторина. Молодцы, что подготовились. В упорной борьбе на первое место вышла команда средней школы номер 4 «Память». Вторыми стала команда «Пламя» гимназии номер 1, а команда нижнеиркиевских лицеистов «Соколы» заняла 3-е место. Нам сказали, что вот состоится такое мероприятие. Нас Лариса Альбертовна, наша учительница по истории, начала хорошо готовить. Мы начали все глубже копать информации, узнали новое. Сегодня вы показали очень хороший результат. Вам было сложно добиться победы? Да. Если честно, мы даже не ожидали, что мы займем 1-е место. Не рассчитывали, мы как-то рассчитывали на 3-е место. Да. Викторина прошла увлекательно, на каждый вопрос был дан ответ. Как оказалось, учащиеся очень ответственно отнеслись к подготовке. Сегодняшнее мероприятие мы провели только с одной целью, чтобы не забывали ребята, молодое поколение, что была у нас афганская война, чтобы чтили память погибших. А подготовку детей мы оцениваем только по высоченным оценкам, так как они готовились заблаговременно, за месяц вперед. Консультации получали от наших сотрудников, бывали по несколько раз даже на экскурсии в музее. Был поднят фонд Илишевского историко-краеведческого музея. Таким образом, клуб любознательных при музее продолжает свою работу. А 6 марта здесь пройдут мастер-классы, игры для детей, а также выставка продажи цветов и саженцев, посвященная Международному женскому дню. Алина Хадимуллина, телерадиокомпания «Илиш».